В нашей семье было 10 детей отца и матери. У меня меньший брат, ему было 6 лет. Он подерется со своими старшими сестрами, ну, 7-8 лет за какой-то конфеты, за какой-то игрушки. А потом же отец зовет молиться вечером. И он молился обычно так, говорит, «Господи, пожалуйста, мои грехи прости, а сестер мы их не прощаем». Так вот это и, и, и мы иногда просим прощения у Бога, но Бог говорит, «Прости а людей, прости должников своих. Я часто спрашиваю, вот можем мы, ну допустим Люда, можем мы с тобой Китай простить сейчас весь? Ну Китай может простить или нет? Ну он меня не ненаговорила просто. Ну прощаем Китай. Прощаем. Прощаем полтора прощаем. миллиарда. Так, И так, можем так, простить легко. миллиард. На, ну, а потом, ну трудно простить одного человека, угу. который нас обидел. Ну, житейский пример, поэтому очень печальный. Ей было лет 18, она неверующая девушка. Семья у нее очень сложная, отец алкоголик, жили бедно. Отец не только алкоголик, но и деспот. Ну, и когда она пришла в церковь, начали молиться. Когда мы начали молиться, у нее проявились демоны. Она стала кричать, ну обычно, когда Дух Святой начинает касаться человека, его трясет, ну и такое дело. Потом я встретился на, на другой день с ней. Мы начали говорить, я говорю, надо простить. Повтори молитву, чтобы ты, мы прощаем, покаемся и будем прощать, чтобы все-таки тебя оставили демоны и не мучили. Она начала молиться, дошла до момента, я прощаю, и замолчала. Я говорю, ну почему ты, давай еще раз. А мы дошли, она говорит, я никогда ему не прощу. Я говорю, в чем дело? Она замолчала, закрылась так. Я говорю, расскажи, пожалуйста. Она там начала плакать сильно. И говорит, мой отец был алкоголиком. И говорит, с шести до 12 лет он э, издевался надо мной, как над девочкой. Делал, что хотел, как с девочкой. И говорит, потом он умер. Потом я узнала, что... Две сестры мои тоже прошли то же самое, и говорит я ему никогда не прощу. Я говорю послушай, прощение, прощение это не одобрение того, что он делал, прощение это не эмоции, прощение это волевое решение. Он испортил твое детство, он в могиле, да он мерзко поступил с тобой, он достоин всякого всякой строгости, и Бог с ним поступит так, как он достоин этого. Но если ты не простишь ему, если ты не оборвешь нить, которая связывает тебя с ним, ты всю жизнь будешь несчастным человеком. Не прощение, обида, горечь, боль, которые в душе твоей, они разорвут тебя. Поэтому прости ему, она говорит, никогда. Я говорю, послушай, я тебе еще раз говорю, прощение это не одобрение. Я, я говорю тебе, прости его, отрежь себя от него. И ты сможешь жить счастливо, потому что эта боль, это боль, это осознание, что с тобой делали, это всю жизнь будет тебя преследовать. Она плакала, я тоже плакала, я говорю, пожалуйста, сделай про прости. Она встала, сказала, никогда не прощу. И с бесами, с, с болью, с, со слезами ушла. Через непрощение приходят демоны в жизнь человека. Не надо в грехах участвовать, не надо в сатанинский кружок ходить. Просто если ты затаил злобу, а сколько женщин, которые мужья изменяют, а сколько э, детей, которых отец жестко наказывает, а сколько непрощ... мужчин, которых, к... с которыми жены поступили неправильно, горько изменили, внутри имеют непрощение. И вот это непрощение это открытая дверь для того, чтобы вошли демоны. Они истязатели. Они мастера попыткам. Если они приходят в жизнь человека, начинаются очень серьезные проблемы. Очень серьезные проблемы. Поэтому, Люда, не обязательно обращаться к сатане напрямую. Можно просто э, иметь непрощение внутри, и им будут очень серьезные проблемы. На вашу думку, чи могут ворожки, экстрасенсы, чеклуны допомогти людям? Все зависит от квалификации. Есть, конечно, Якийсь процент ворожок, які ну дійсно дають якісь результати і справджуються ті сподівання людей, до яких вони звертаються, що так воно є. Але це в більшості, напевно, що це звичайне шарлатанство. Вважаю, що це повний бред на російському сказано. Можуть, як кажуть, і допомогти, і можуть і нашкодити. Річ в тому, що в залежності від того, як людина сприймає, є люди, які кажуть, що дасть шклянку води, але як кажуть, переконає, що вона тобі допоможе, вона й допоможе. Ні в якому разі, все це є, все це є в розріз. Навіть ми не беремо вже писання Божого. Це є навіть в розріз простій, елементарній людській природі, яка може бути мені ворожка в допомозі, хоча люди в них часто нині сьогодні вірять і бігають до них. Дуже багато. Вони там заражаються спочатку, вроді би їм здається, вони собі внушають, що це їм допоможе, а потім в кінці кінців. Саме власне сатана через тих самих і ворожок, через ворожбитів, які навіть показують, що вони мають сьогодні благословення від окремих там духовних осіб, що вони діють під егідою Божою від імені церкви. Все це є сплошний сатанізм. Немає там Господа близько людина, яка є Божа, яка покладається на Божий промисел і на божественну природу Божого тіла. то тобто церкви, вона знає, що від церкви вона черпає так само, як деревце бідне черпає із земли. землі, Росу і споживу, так, і людина черпає допомогу не від ворожки, не від ворожбитів, не від всяких чаклунів. І, і сьогодні ще є такий в нашій країні дуже великий жаль, що ми називаємо себе такою країною християнською, так слов'янська християнська країна, а на самому ділі в нас ще є битва екстрасенсів і таких багато чого подібних сьогодні передач, які оскверняють нашу країну, наш народ і наше все суспільство. Їх треба гнати з нашої держави, того що вони сьогодні позасідали, і народу паламандричують просто голову. А виходить, що кожна людина, яка має в серці е, якусь образу або непрощення щодо е, хоча б однієї якоїсь іншої людини, вона вже потенційно відкрита для впливу демонічних сил. Да, да. Повімаєте, що виходить? Ну, ну ж як? коли ми когось обіжаємо. Мы справедливы. А когда мы когось то обижаем, мы, та людина, которая кого-то ображает, которую не, не простили, она не открыта для в света? Открыта, но в меньшей мере. Открыта. Но те, которые не прощают, в большей мере открыты. Обидчиками Бог будет судиться. У них, получается, у обидчиков ожесточенное сердце, у обидчиков. Они не обращают внимания на слезы, на боль, которую причиняют остальным. да? Но э, жертва находится в более серьезном положении относительно демонического мира, потому что ты не можешь не думать о человеке. Ведь смотри, Люд, как она получается. Мы больше всего думаем о тех, кого любим и кого ненавидим. Вот об этих людях мы больше всего думаем. И когда мы этого человека, обидчика, ненавидим, то вот, вот это непрощение, вот эта обида, горечь, боль внутри, она разъедает нас мы не можем спать спокойно. У нас наступает депрессия. Мы желаем этому человеку всяко, всяческого зла. Мы не желаем слышать о нем. Если голос его слышим, нас внутри передергивает, потому что он сделал нам больно. И чем больше мы прибиваем в этой обиде, тем под большую власть демона мы подходим. И это очень распространенный грех. Христос, когда Люда умирал на Голговском кресте, его же проклинали. На Бога кричали: э, разрушающий храмы три дня, созидающий. А Бог оставил его. Он говорит: Отец, зачем ты, ост... боже мой Божий, зачем ты оставил меня? И в этот момент он произносит вот эти слова: «Отче, прости, ибо не знают, что делают. В самом прощении есть люда великая сила. Но это не так просто. Это не так просто, когда ты прощаешь от сердца. Ти освобождаєшся, ти свободен. Тому багато люди страждають от непрощення зараз. На вашу думку, чи може бути непрощення причиною залежності своєрідної від злих духів? В принципі, кожна людина по-своєму поступає, але прощати по-любому треба. І тоді і тобі легше, і напевно і буде і тій людині легше, кого ти простив. В першу чергу, що людина сама себе з'їдає в цьому відношенні. Так, ми можна довго говорити, ну, треба теж підбирати слова. Але, скоріш всього, сама накрутка. Залежить, чи є непрощення, Бог прощає все, який би людина гріх не мала. Якщо людина не прощає людині, то та людина сама є одержима, бо Бог. Нас спонукує до того, що ми один одному прощали. Що ми тут в цьому світі маємо? Своє скажіть. Що тут є наше? Нічого тут нашого. Ми є тут пришельці. Ми є тут люди, які тимчасово Богом послані для чого, щоб збудувати собі громадянство у небесах нашою вірою, нашою чеснотою, нашою повагою до Бога. А таким чином, як це ми можемо зробити один до одного, якщо ми будемо доброзичливі, будемо мати взаємну любов, поведінку, добре відношення, ставлення. Один до одного таким чином і виконаємо закон любові божої. Читайте у свіжому номері часопису за євангельську віру. Покликані страждати і радіти. Про цінність випробувань. Місіологія церкви. Михайло Мокієнко Про сутність християнства. Досягати результату. Про ефективність служіння Богові. Біблія на розкурку. Свідчення. Хто твій Бог? Про порожнечу життя без Ісуса. Бо я не соромлюсь Євангелії. Бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Сьогодні у світі немало спокус, які впливають в першу чергу на молоде покоління: наркотики, алкоголь, ті ж порносайти, про які ви вже згадували. Чи за всіма цими явищами також стоять якісь певні духовні сили? Так. Можливо, саме цим пояснюється те, що вони так активно поширюються в нашому суспільстві. Так, іменно так. Смотрите, що відбувається. Ніколи раніше не було. такого обвала наркомании, как сейчас. Сейчас при любых церквах, любых конфессиях открываются репцентры, государство открывает репцентры, чтобы помочь э, наркоманам. Да? Но, но э, через наркотики входят бесы в э, жизнь молодых людей. Недолюбленные в своих семьях, потому что отцу не до матери, и матери не до отца. И когда их не любили в семьях, они ищут любовь на стороне. И они пытаются найти свое счастье в алкоголе, в сексе и, и в наркотиках. И когда они в это море бросаются, многие из них в молодости погибают, а многие из них просто а, демонизируются. Ну, такой пример. При церкви, там, где я живу, в Славянске, а, репцентр, и скоро будут праздновать 16-летие этого реп-центра. Я 6 лет, Люда, был очень близко с этими молодыми людьми. Я знаю эту проблему достаточно хорошо, потому что и с девчатами-наркоманками, и с хлопцами-наркоманами знаком хорошо. И был такой случай. Приехала одна девочка, приехала одна девочка, и мы начали молиться. Наркоманка. У нее демоны. Мы начали молиться, и когда, когда начинаешь молиться, и там демоны, демоны ее повергают на пол, она упала сразу поднимается крик такой страшный. обычное демон, Обычные демонические проявления. В разных церквах, разных конфессиях этим, этим занимаются. И она поднимается и говорит, говорит, ну кино. Никогда не думала, что они во мне живут. она, девочка эта была, занималась блудом, при этом профессионально. И начали молиться, начали молиться. Когда братья там молились, она получила свободу. Какая она была счастлива. Как она радостно пела вот эту песню: "Люблю Господь твой дом, чертог любви твоей". Какая она была счастливая. Когда человек свободу получает, ну, ну она счастли, это счастливые люди. Потом через через сколько, через недели две, наверное, приехал один из ее бывших клиентов, сказал, что я тебя люблю, я на тебе женюсь». Она немножко немножко э, повагалась. В русском переводе это будет. Как-то не, не, сейчас я не вспомню, как это. Она немножко реши, вот в, в нерешительности а, прибыла и потом взяла этого клиента и поехала. Уехала. И пять лет не было слышно об этой девочке. Недавно позвонила она руководителям ревцентра и говорит, приезжайте в областной центр. Они поехали, она умирает от рака.